преддверии 85-летнего юбилея высшего филологического образования в области русского языка и литературы я приглашаю поговорить о тех, кто стоял у истоков, о первой кафедре русского языка, которая появилась в составе Якутского педагогического института в 1935 году. Первая кафедра работала по учебным планам, которые были составлены по типовым программам Наркомпроса, Культпрома, ЦК, ВКПБ. Эти планы они были типовыми для всех педагогических институтов Советского Союза. Уже в 1936 году русский язык был введен во все направления подготовки, во все специальности Якутского педагогического института, и произошло масштабное расширение профессорско-преподавательского состава. В том же 1936 году в Якутию приехал Теодор Абрамович Шуб, выпускник Ленинградского института лингвистики, философии, истории, закончивший аспирантуру. Он стал первым исполняющим обязанности заведующего кафедры языка и литературы. В 1937 году на кафедру была приглашена Нина Тихоновна Мальшакова, выпускница Московского педагогического института имени Ленина, диалектолог. В 1939 году на кафедру приехал выдающийся лингвист, молодой ученый Александр Михайлович Бабкин, выпускник аспирантуры Государственного института имени Герцена. Он закончил аспирантуру с представлением своего диссертационного исследования и приехал в Якутск, впоследствии стал доктором наук, получил Ленинскую премию. В том же 1939 году на кафедру пришел выпускник Пермского педагогического института Константин Федорович Пасютин, блестящий лектор, оратор, литературовед, который сразу же внедрил в учебный процесс литературные диспуты. Константин Федорович фронтовик, орденоносец. Для него Якутия стала второй родиной. В 1940 году на кафедру приехал молодой аспирант Николай Николаевич Рейнгард, тоже литератор, который сразу же стал участвовать в работе литературного отдела Русского драматического театра. Студенты, филологи, русисты не пропускали ни одной премьеры в Русском театре. Таким образом, стал формироваться блестящий коллектив единомышленников. На кафедру пришел опытный преподаватель, заслуженный учитель ЯССР Андриан Иванович Расторгуев из педагогического училища. Из средней школы номер 8 была приглашена Валентина Павловна Татаринова, которая сразу обратили внимание студентов на проблемы методики преподавания русского языка и литературы в якутской школе. Надо сказать, что с первых дней работы новой кафедры большое внимание уделялось научному процессу. Преподаватели сразу стали публиковаться. Так, в 1939 году в Москве публикует большую статью Александр Михайлович Бабкин об иноязычной лексике. О союзе ИБО публикует большую статью Теодор Абрамович Шуб. И по диалектологическим проблемам публикуется Нина Тихоновна Мальшакова. Все эти три статьи, они сразу стали чрезвычайно популярными и цитируемыми в среде лингвистов, ученых. То есть кафедра, которая по сути являлась очень юной, она сразу заявила о себе как о действующем научном коллективе. Очень привлекательны и вызывают уважение протоколы заседаний кафедры, на которые выносились частные вопросы методики. Например, на кафедре обсуждалось о формализме в преподавании грамматики русского языка в школе, о употреблении союзов «как» и других союзов в русском предложении, о причинности, о целеполагании и о других теоретических вопросах языка, которым посвящались заседания кафедры. Надо сказать, что начиная с 1939 года начались защиты. В 1939 году Александр Михайлович Бабкин защитил кандидатскую диссертацию на соискание степени кандидата филологических наук. В 1941 году защитился Теодор Абрамович
Шуб. В 1945 году защитилась Нина Тихоновна Мальшакова. Постепенное, поступательное развитие кафедры было прервано войной. Во время вторжения гитлеровской Германии очень многие студенты, преподаватели и сотрудники ушли на фронт. Среди них студент 3-го курса Николай Самсонов. Среди них доцент кафедры русского языка Константин Федорович Пасютин. Рабочие учебные планы были свернуты. С 4-годичного подготовка учителей русского языка перешла на 3-годичный цикл. Но надо сразу сказать, что аудиторная нагрузка не снижалась. Сокращение произошло за счет каникул, за счет преддипломного проектирования и за счет практик. А аудиторная нагрузка даже увеличилась. В это время преподаватели и студенты кафедры русского языка и литературы занимаются большой общественной работой, кроме учебной деятельности. Они участвуют во всех мероприятиях Якутского государственного педагогического института. Они помогают семьям фронтовиков. Они записываются в отряды по ликвидации безграмотности. Они работают на курсах повышения квалификации работников партийной элиты, да, по языку документов, по стилистике, по культуре русской речи. Но уже в 1944 году учебные планы вернулись на довоенный уровень развития, то есть подготовка стала четырехлетняя. И на кафедре возобновилась научная деятельность. Этому помогало то, что многие преподаватели кафедры были полиглотами, настоящими профессионалами. Так, например, Теодор Абрамович владел 4 языками. Николай Николаевич Рейнгард, Марк Яковлевич Радгаузер, Валентина Мартыновна Борн 3 языками. Очень хорошо знал славянское языкознание и славянские языки Александр Михайлович Бабкин. Диалекты, не только русские диалекты в Якутии, но и русские диалекты в Центральной России, Казахстане и Киргизии изучала Нина Тихоновна Мальшакова. То есть наша кафедра развивалась стремительно. В 1946 году кафедра языка и литературы разделилась на 2. Кафедру русского языка и общего языкознания и кафедру русской и зарубежной литературы. Языковедческую кафедру возглавила Нина Тихоновна Мальшакова, а литературоведческую кафедру возглавил вернувшийся кавалером Ордена Славы с войны Константин Федорович Пасютин. В 1948 году прошла первая конференция по методике преподавания русского языка и литературы. В резолюции конференции было сказано, что надо широко внедрять в практику преподавания русского языка и литературы опору на родной якутский язык, чему очень обрадовались ведущие методисты кафедры Андриан Иванович Расторгуев и Валентина Павловна Татаринова, которые на протяжении всей своей педагогической деятельности утверждали творческий подход к языку, опору на стилистику, опору на тексты, художественные произведения. Они видели все недостатки в программе учебников, декларировали свободный выбор литературы для анализа и не уставали повторять своим студентам, что учителя русского языка и литературы отличает блестящее знание языка и хорошее знание литературных произведений, а также любовь к чтению. Эта же конференция рекомендовала начать подготовку учебников русского языка для якутской школы. И, выполняя рекомендации данной конференции, и заказ общества, в 1950 году было открыто отделение русского языка и литературы для якутских школ «Раяж» в Якутском государственном педагогическом институте. Таким образом, первая кафедра языка и литературы занимается научными исследованиями в области диалектологии, то есть впервые на наличие русских старожильческих говоров Якутии было обращено пристальное внимание специалистов. Нина Тихоновна Мальшакова, Теодор Абрамович Шуб, которые изучали не только слова и выражения, но и
былины, сказки, частушки, легенды жителей Русского Устья. Все это вылилось в научную школу, задатки, да, в предтечу научной школы, научного направления кафедры. Второе научное направление кафедры – это славистика, старославянский язык, вопросы, связанные с историей языка, с исторической грамматикой, со связью языка и культуры, с региональной лингвистикой, взаимодействие русско-якутского языков. Все это стало предметом пристального изучения кафедры. Ну и, конечно же, методическая работа, да, вузовская методика. Впервые, значит, произошло становление, собственно говоря, вузовских курсов. Оформились лекции, семинарские занятия. Были подготовлены первые печатные издания, методические рекомендации. Таким образом, в период середины 30-х до середины 50-х годов кафедра сформировалась и достигла высокого уровня. Выполняя поставленные задачи, профессорско-преподавательский состав кафедры работал над повышением научно-теоретического уровня, над повышением своей квалификации, над установлением связи с ведущими научными центрами Советского Союза, вузовскими и академическими научными центрами, над постоянным развитием своих компетенций. И мы можем гордиться теми людьми, которые стояли у истоков зарождения высшего филологического образования в области русского языка и литературы. Я приглашаю всех к разговору о персоналиях, о тех людях, которые составляли костяк первой кафедры русского языка и литературы.